Віталій Дейнега, програміст з Києва, засновник волонтерської ініціативи та голова правління фонду «Повернись живим. Фонд вже зібрав більше ніж 70 мільйонів гривень, що ставить його на перші позиції серед подібних організацій в Україні. Процедура збору коштів є прозорою. Кожен може побачити, коли і на що були витрачені його кошти. Придбано більше ніж 500 тепловізорів. Кожен другий тепловізор в зоні АТО придбаний фондом. Фонд надає допомогу усім родам військ від авіації до військово-морських сил, купує спеціальне військове обладнання, прибори нічного бачення, дальноміри, рації і таке інше. Впроваджує системні програмні рішення, тактичний програмно-апаратний комплекс управління артилерійським вогнем. ГІС Арта, розрахунково-графічний комплекс броня для тактичних підрозділів, проводить навчальні програми управління артилерією, програми для саперів та надає психологічний супровід батальйонам. В АТО. что ждет волонтерское движение дальше ну э, да если замороженный конфликт к примеру вот как сейчас знаете я не буду наверное отнимать много времени я скажу просто что волонтерское движение да действительно сложнее становится работать как бы да, есть определенные сложности, но мне кажется, оно просто будет расти, оно будет становиться более профессиональным. Нам у нас еще огромный просто огромный пласт работы. Вот всегда, когда говорят, что падают поступления, там тяжело работать, это всегда значит, что надо работать в первую очередь над единственным человеком, над кем вы можете работать, над собой. По на конец 2013 года Украина занимала по волонтерству, по-моему, 43 место в мире. Я не могу сказать, что это как-то сильно изменилось. То есть вы... Э, роль волонтеров, она, она очень важна, но волонтерство в той или иной форме есть на каждой войне. Есть люди, это так называемое движение сопротивления. Люди, которые не берут в руки оружие, но создают все условия для людей с оружием в руках. И мне кажется, что наше украинское движение сопротивления, оно еще далеко охватило далеко не всех людей. Если мы даже возьмем количество людей в стране, отнимем крымчан, отнимем людей на оккупированных территориях, как бы у нас останется, у нас, если я не ошибаюсь по статистике, около 10 миллионов плательщиков налогов в стране. И если мы поделим все волонтерские фонды вместе, вместе с СМС-ками 565, совсем всем собрали там, ну, до миллиарда гривен где-то. Если мы миллиард гривен поделим на 10 миллионов плательщиков налогов, мы получим 100 гривен на человека в Украине, Пожертвование на армию. Это говорит о чем? Это говорит о том, что работы еще много, что люди далеко не все затронуты, что далеко не ко всем найдены ключи, и что, наверное, надо постоянно работать, может, только над одним человеком, а это над собой. Вот, собственно говоря, и все. Поэтому я думаю, что все будет нормально. Волонтеры будут становиться более профессиональными, более прозрачными. Я надеюсь, что Верховная Рада примет закон, 32.15, в котором все волонтерские, не только волонтерские, благотворительные фонды обязываются вести открытую бухгалтерию у себя на сайте, а не там, только для налоговой. Я думаю, что украинский рост рынок благотворительности, он немного изменится и немного станет более цивилизованным, более открытым. Я надеюсь, что рано или поздно до наших депутатов дойдет, что если люди дают деньги на благотворительность, то, наверное, их надо избавлять от налогов не так как сейчас немножко, а так как в Америке. Америка это страна, в которой э, быть благотворителем выгодно, и поэтому она на первом месте по пожертвованиям на благотворительность. И мне кажется, что если государство существование волонтерского движения это хороший индикатор не, скажем, способности государства решать многие свои задачи. И с моей точки зрения, если государство пока, я очень надеюсь, что это только пока не может справиться, не может полтора года войны купить тепловизоры. Мы же занимаемся, наш фонд занимается в первую очередь технологиями, мушевойной технологией. Сколько э, можно бесконечно бороться, но если вы ночью ничего не видите, вас подойдут и убьют. Сколько бы сникерсов не лежало у вас в кармане. И сколько бы детских писем не лежало в вашей каске, хотя мы передаем детские письма. Понимаете, у нас идет война технологий, и мы должны вот воевать. это все, скажем так, Почему государство этим не занимается? Почему? Я вот только приехал из Одессы, мы передавали радар на Гетман Сагайдачный, на самый большой фрегат нашего флота. Знаете, мне кажется, что пока в волонтерском движении есть необходимость, и пока государство, допуская волонтерское движение, признает свою неспособность делать какие-то вопросы, то мне кажется, оно должно на законодательном уровне нас поддержать, и оно должно поддержать людей, которые дают волонтерам деньги. К сожалению, Государство пока нам не мешает, и слава богу большое ему за это спасибо. Каждый за себя, государство против всех.